какую-то э, систему видео, прочее, да? сделать все это вместе, произвести многое да. Вот. Но все равно это будет четыре разных возрастных, э, да. У нас мы знаем пользователя, вот, и мы можем быть, просто наверить. И основное отвала как бы, отвал, который приносим, это то, что а теперь для то пользователя мы можем подавать ту систему которая подходит именно ему, и которая будет его не отражать. То, вы максимизировать его отвала. Вот. Ну, то есть все знают, да, что если вайбо вам надо еще подать, то вы можете поставить большую красную кнопку, и у вас продажа. Но только у некоторых людей большая красная кнопка будет раздражать. Вот. Здесь то же самое, но мы можем одним руками показывать, так как мы очень хорошо знаем. И, собственно, чем мы запустили для анализа пользователей и для... Для анализа пользователей и для того, чтобы подобрать неразражающуюся рекламу. <coughs> для того чтобы подобрать неразражающихся и устраивающуюся именно пользователей в систему монетизации, как, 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 как им лучше поступать. смотреть рекламу, либо дать видео, либо он может заплатить за плавную версию. Mm -hmm. А что дает э, система верности, кроме того, что, э, ну, кроме возможности как бы, получения денег, да? вот. она во-первых, человек, э, получая поощрение, ну, включает какие то что о, я забыл там вспомнить, минут, да? ему mm -hmm. становится интересно. Mm -hmm. И в среднем э, ну, где-то в тот двух раз мой ну, вот. И э, если вторая штука, э, которое... есть аспект системы, которую мы можем сделать только когда у нас есть система лояльности. Ну, например, скажем, если есть платные и бесплатные приложения, то мы можем сделать платное приложение, в котором мы сделать большую динамику для наших времени. Вот. И для о том, чтобы с ним приложение платное, заработать и больше. Да, все планы и э, вторая э, штука, это о том, что не секрет о том, что э, внимание есть вещи. Ну, например, если мы... И, и мы можем отдать момент, когда у человека начинает угасать интерес. Вот. И э, он, конечно, уйдет куда-то в путь то момент, да? Вот, но и, если без нас он дает безвестность, а да, потом вы ловите его где-то. Да? А но этот момент, когда мы можем, как раз момент, когда он перестает э, интересоваться нами, мы да? можем показывать другие виды расстройства и И он переключится, но он переключится не куда-нибудь, да, а в нашу вот, да? вот, И, во-первых, э, тот, кто переключился, получит какую-то э, оплату за деньги. вот. А самое интересное в том, что в очередное время вот, мы можем э, сказать, ой, человек, а вот ты игрался еще на какую-то, да? Вот. Давай еще раз поиграйся. Вот все она на ночь стоит. И таким образом мы как бы возобновляем, поднимаем старую игру и а, опять работаем. Вот, и э, ну, получается так, да, что зачем нам а, нужна аналитика, тогда получается, что если мы э, с одной стороны, получается, сделали целую область работы вот, с с другой стороны, у нас меняющаяся uh, ну, система и аналитика, и таким образом. Uh, uh, Вот. Ну, собственно, наверное, из рассказов это все. Мы планируем, мы начали это год назад, сейчас мы планируем где-то к весне работать с некоторым кругом ну, партнеров вот, и начинать первый стрельбу. Вот и учиться с нашими -со. методами. Собственно, Наверное, по материалу все. И теперь я хотел бы больше времени оставить на вопросы, потому что я сам больше разработчик, чем продавец. Спасибо. С неигровым контактом работает. Чем? С неигровым контактом. Мы с ребятами еще разработчиков свернул своей программу реальности по программам. Именно по мобильную сейчас на это просто потому что партнеры которые пришли там ДМВА там начали с негестора компании и он просто там есть определенный а когда сказали, что он будет ну, дело в том, что сейчас мы не проводим, сейчас, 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 мы не проводим прямые бы, прямых экспериментов. То есть сейчас вы еще не, вы, не выучили, да? Но у нас есть данные операция, 20 mm -hmm. э, то есть, ну, миллионов долларов. То есть у нас есть да, данные экспериментов, с которыми мы работаем, да, и мы работаем с ними. И, и э, ну, а вообще наш год, мы можем сказать том, что на социальных, да, охвата это сильно на пользу. Но которая мы хотим выйти на полгода сюда. А на силу данных, которые мы пользовались, у нас есть доступ к системе анализа данных наших партнеров, тестинга да. вы позволяете одному и тому же пользователю показывать разные типы метров анализировать действия реакцию да. правильно да. ну и потом подсовывать чего-то там да. ну, это да. Да. так да. вот а теперь а как вы знаете про пользователя что-то больше чем просто он там да, с айфона а, зашел пап ну или с какого-то устройства вот как вы таргетинг обеспечиваете для показа рекламы ну, вот я, имею например, а мы же все знаем, что это да, признак половой, это а, возраст, минимальные да, вот такие да, вот, да, вещи. Да, Возможно, увлекается ли человек э, играми из категории, если мы говорим об Store, adventure, там, или еще какие-то там пазлы, и, там, я не знаю. Вот как вы это ну, Первое, ну, мы сейчас не принимаем технологии по стандартам, так, ну, просто потому что есть ну, два пути. Э, один путь это, это о то, том, что отдавать за церковь модателя, да, указать нам очень читайте, один план планом подарок, потому что нам сказать тема. Да? Вот, которые представляют много как бы и э, наш и рекомендатель при А есть э, второй путь. А давайте мы yeah. будем э, брать э, себя, да, вот, и ну, себя, и все нам сказать. Call Ну, то есть есть, ну, обычно, Обычно в рекламе у нас, э, как все это подавать себе open preference, ну, э, стоимость э, показа, да? Вот. А в онлайне, получить open да? Вот. И мы, э, вот, и мы подберем, э, да, ну, автору, да, давайте мы не будем, значит, переводить внутренние темы, да? Просто подберем э, максимум. Вот. Поэтому у нас, э, скажем так, у нас, нет явного таргетинга да, по возрасту ну, коже, да? и по этому. То, у нас были и, люди, и ну, и в том, чтобы как одно из элементов причины, да, вот это все делать. Вот. И, э, ну, еще, на самом деле, э, каждый наш пользователь, он еще пользователь нашего босс А босс-ресторан, раза в Facebook, соответственно, знает оттуда возраст, ну, это ну да, да, скачать да. вы можете этот отзыв. А, ну, опять же, если вы будете делать какой-то там для вряд ли кто-то его будет заполнить, скорее всего. Ну, запишите. Ну, тем что у нас так вот да? Год, да. А, но если все же, если вы говорите, что у вас есть, то есть вы обеспечиваете выбор наилучшего предложения по рекламе с помощью там сплит-тестирования, в общем-то, это можно делать и с другими системами, запуская рекламу, там, не знаю, CPA, там, software impression, видео с какими-то просмотрами. Вот. Ну вот что бы делать, что вам придется запускать, доказывать с кинематизацией свою систему, и вы не и приключать кинематизацию, а приключать Ну вот если мы опять придем сюда. А зачем ручно? Есть же система для мобильного там. Которые, в общем-то, вам показывают религию от источника. Вот смотрите, все, что вы говорите, относится к этому, столбцу. Но на самом деле столб больше, чем на рекламу. Ну, то есть, и больше. То есть, мы можем очень другим. Да. Да, то есть, в что... то дело, что... То есть, грубо говоря, вот все это работает просто здесь, да? Вот. Мы, в принципе, как бы здесь мы работаем, ну, видите, за все остальные, да? там, если мы ограничимся только рекламой, да, то э, ну, в принципе это там, еще один специализированный, скажем, э, э, э ну, у нас случилось не только на реклама, а у нас еще и э, кост у нас еще и упомянутый То есть э, в это дело, что вы можете, ну, то есть, как бы самоизирование с рекламы, да, вот, то на самом деле это не полная организация. Не-не, -то, ну это понятно, -то. что источник рекламы, ну да, вообще, кто, кто, хочет заработать на этом то будет правильно, надо на продукте заработать. А, так вот, когда а, если мы говорим внутри продукта, у нас есть, я так видел, а, есть там целые странички с инаками, предположим, да? И с помощью вашей системы мы можем по-разному показывать в разное время данной странички. Угу. И опять же сделать выбор, в какой момент пользователь лучше платит. Угу. Да? Ну, правильно? Ну. Да-да-да. Да, да. вот, но если мы говорим, что это игра, не приложение, бизнес какое-то, то в игре, как правило, все странички вот эти вот, они достаточно сильно сам с графикой подготовлены. То, что я видел, у вас есть базовый темплейт, есть какой-то банер ну и базовые элементы интерфейсные я нажать кнопку хочу купить вот это вот сейчас да. а, не будет ли это работать хуже чем специально подготовленный контент? и в принципе если разработчики точнее продюсеры или маркетологи которые сопровождают игру в общем то все делают сплит тестирование mm -hmm. внутри игры для того чтобы увеличить mm -hmm. отдачу mm -hmm. а, так вот не будет эта система хуже чем а, заранее с точки зрения графики, с точки зрения нюансов Игра... игровых. Ну, скажем так, если вот это грейнс, то он этот вопрос может поставить. Если вы студия, в студии в которой вы есть человек, да, вот то вы не можете работать. перед описанием э, этого приложения, ну, да. типа, у вас был какой-то объем стати статистики, информации о том, э, там, не знаю, скорость э, пользователя, закрытие рекламы На да, чем вы основываетесь? Э, ну, знаю, первое, наверное, много деталей. Вопросы, да, я не могу раздать, да, но если вкладываться, то, ну, первое, значит, вот... Э, самому ну, скрестим, то оно очень похоже на другой день да, то есть кто то есть, смотрит для человека, кто смотрит для а а молодых, да, все идет в направлении по локальному максимуму, да, и, ну, в принципе, да, то есть, и на самом деле у вас вообще весь народ, да, вот, это все такое, ну, с климатики, это разные способы для способы. Вот. Ну, собственно, у нас будет много раз по таким Это первое, второе. Вот тут я в том, что стандартная вещь, ну, то есть вещь, которая является что-то, как как сказать, общая, она неэффективна. Да? Вот, поэтому мы делаем вручную, делаем материальные гипотезы о что, а может ли у нас быть такой класс или там, ну, еще консультации да, или могут быть классные пользователи, пользователей, потому что есть такое какое-то поведение, вот, вручную для нас проверить, если это работает, если это показывает эффективность, да, включите в наш алгоритм. Ну, и на мой депутат система обучающая сама обучается, либо э, с изначально закладывается определенные правила <Смирает> То есть вы сказали, что э, предположим, что в городе есть определенные цели поведения, которые держат в городе результаты. Да? да? Соответственно, это поведения, если вы хотите сделать, то изначально положение. Если она не обучает, то, то в случае, если вы хотите не так, то приложение не работает. Я так понимаю. Ну, да, мы можем протестировать, мы можем вызвать новые курки, мы можем проверить, это <С -смирает>

Или мы говорим, что у нас есть extension, который может собраться только под Android с точки зрения с точки, может, с точки зрения как разработчика, да? Вот, если, если вы работаете в вот, Unity, то вам не удобно устраивать чисто на 25, 25 mm -hmm. То есть поэтому у нас есть в API, которая заточка в Unity. Что-то типа сет, да? А вот все-таки это не строго, а знаю только а. что у нас. То есть у нас есть человек, который занимается именно операцией клиники. Последний вопрос. есть в данном случае мы работаем в онлайн моде, да? вот. работа в офлайне, ну, как бы она есть, в планах, но не аналитика, да, вот, а то, что мы будем понимать, только на онлайн, да, вся будет дальше. Но сейчас мы этим замачиваемся Але тут проблема пов'язана з тим, що і у Гатлея, і е, е, Айсторен е, хочуть, щоб е, всі і на були тільки через них. Тому ну, це можна зробити, ми можемо, е, можемо прив'язати е, почалення, але це відчується, тому що якщо ми покупаємо через...

деньги и хочет зарабатывать. Если идут на покупки через, как раньше было, через общину, да, здесь да, он получает свой да, нормальное желание. Поэтому у нас можно строить, то есть можно сказать что вот это вот событие нам очень выгодно, да? Вот. Мы это можем строить в пиале, вот, но мы не можем сделать покупку через себя. Ну, что, пусть еще пытание в этом может, Руслан, вы это, да, да. я позволяю. 家不用吃，不都不一个。Huh.